Ну, тот, который называет себя Дриско, он же Дриснутькалом, да, приехал у нас э, и дриснул э, вот этим дерьмом, да, в Киеве. Всех посылал матом, говорил, что надо заканчивать это дерьмо, да. Все, подписывайтесь сейчас, быстро, да, до Дня Благодарения, все-все, побыстрее, да, вот, ну, в общем, все ясно. Он агент у нас Джей Дивенса, они учились вместе в университете, это самые близкие друзья. Это хотелки Джей Дивенса, вице-президента Америки. А поэтому он тоже заинтересован подыгрывать Москве. он куплен Москвой. Я могу вам конкретно сказать, Джей это агент Кремля, прям мой прямейший агент Кремля. Точно так же, как и купленный Кремлем Илон Маск вообще. Вот это вся значит, технофашистская организация, они полностью подчиняются Кремлю, да, там огромнейшие деньги, влияние, и, и то, чтобы Джей Ди Венс попал в политику, все это было заранее предпринято, да, туда же относится у нас и, значит, у нас Карлсон, вот этот журналист, который вот сейчас начал даже обвинять самого Трампа в неких таких коллизиях. В общем, все идет от того, что технофашисты хотят свергнуть, значит, Самого Трампа и сделать ему импичмент, да, отсюда раздувается вот это дело Эпштейна, Поэтому надо быстрее быстрее замазать свою репутацию чем-то хорошим Трампу, что он закрыл уже 9 или 10 войну, и он такой миротворец и великолепный, попасть в шорт-лист в начале января. Да, отсюда мы слышали, что один из значит, деятелей церкви, да, то есть касающиеся значит, израильской да, церкви, сказал, что к 15 числу все закончится. Да, вот, помните, да. Потому что Дональд Трамп должен в первые дни января попасть в шорт-лист. вот он добивается, добивается того, чтобы он попал в шорт-лист, касающийся Нобелевской премии мира. И вот сейчас додавливает Зеленского, додавливает расистов, да, то есть полностью украв у них Лукойл, да, это ну, вообще отжал Дональд Трамп где-то 20 миллиардов долларов Лукойла у Российской Федерации, еще не не запретил. А, поэтому такая сейчас идет борьба, ничего не приведет, никакие переговоры близкого, ни в каком отбудаве, пока Меркурий ретроградный, вообще не стоит проводить каких-то переговоров, которые к чему-то ясному привели. Максимум, что можно сделать на ретроградном Меркурии, все мои а, знают и ученики бывшие, и Клиенты, да, что что-то, э, какие-то пункты поменять в договорах, изменить что-то. Ну, вот, эти, вот этим можно заниматься на этой э, ближайшей неделе до конца месяца. А уже дальше что-то подписывать, что-то благоприятное, можно, может быть, уже в декабре месяце, но не раньше, наверное, где-то, аж числа после седьмого, когда Меркурий уже станет директным, быстро движущим, и вот действительно что-то можно уже какие-то очертания, начертания чего-то иметь. Поэтому Зеленскому раньше, чем 6-7 декабря, вылетать в Нью-Йорк не стоит, а уже после этих чисел нужно что-то подписывать, либо не подписывать, и вообще думать о том, что там написано. Но я думаю, что там все равно потребуют, чтобы все территории Донецкой и Луганской области Украина сдала. Вы ну, знаете, это полное искажение сути. Когда мы узнали об этом мирном плане где-то 20 или 21 ноября, можете себе не поверить, но именно в этот день ретроградный Меркурий соединялся в точнейшем соединении с черной Луной. Еще можно сделать факт. Это полная фикция, профанация. Это вообще, ну, я бы так сказал, хотелки Кремля, как оказалось. Да? Ну, это вообще ни о чем не говорит. Ну, и принятие каких-то законов там, или подписания мирных договоренностей на ретроградном Меркурии вообще невозможно, дорогие друзья. Он до 1 декабря вообще ретроградный. И нет смысла даже Зеленскому встречаться с Трампом и что-то обсуждать о каких-то этих значит, цифрах этого мирного плана. Там было 28, стало 19. До, до 1 декабря. Но, как мы знаем, они должны вроде бы встретиться в начале декабря скорее всего, их встреча состоится. И там уже, в принципе, можно что-то подписывать, что-то принимать, какие-то решения. Но самый главный пункт из этого всего, вроде что-то изменилось наша нашу сторону, поменялось там. И теперь, так как мы суверенная страна, мы не должны ограничивать свою армию 600 тысячами людьми там. Но самый главный пункт умалчивается и с европейской документация и с американской, и э, то, что к нам приехал Дрисков, да, э, вот, э, и матом ругался, всех поносил, вот Дрисков, да, э, ну, ведь как, как извините, как корабль назовешь, так он, поп, э, поп, так он и поплывет. Дриснул калом, знаете, приехал Дриснул прям калом. К нам. Вот такая вот ситуация. Э, в общем, ситуация Сложно, ничего не будет примета точно до декабря месяца. Может что-то будет сведено воедино в декабре. Ну а главное мы узнаем, когда комета прилетит на самое близкое расстояние к Земле 19 декабря. Именно 19 декабря к нам прилетает от комета Атлас. Она может все перевернуть, развернуть войну вообще в другую сторону и Мы поймем, будет продолжаться война или нет именно 19 декабря. Если Евросоюз нам дает деньги, 150 миллиардов долларов, вот эти российские деньги, которые находятся и арестованы бельгийских банков, да, то у нас есть шанс не потерять свою гидность, как говорил Зеленский, да и победить в этой войне вплоть до того, чтобы войти в Крым. Если они не, дойдут, не дадут нам эти деньги 19 декабря, в день приближения самой близкой этой кометы, да, то мы признаем свою капитуляцию, а это означает, что нам придется отдать значит, те земли, которые находятся в Донецкой области и Луганской. Да. Весь Донбасс нам придется отдать. Как в Донецком, как в, получается... В европейском коммунике, так и в американском, умалчивается ситуация обмена территории, обмена границ. И, и там, и там, я, насколько знаю, настаивают, чтобы мы отдали эти земли. Но это будет полная капитуляция и потом возрождение этой войны в 2027-2028 годах, когда будут страшные солнечные затмения над Европой. Вот когда будут страшные солнечные затмения над Европой, начнется Третья мировая война. А так все идет к тому, чтобы мы сдали территории Краматорска, значит, Славянская и туда сейчас не летели недавно фабы, летели ракеты всякие там, удары. А поэтому, вы знаете, ну, у Зеленского очень такая сложная ситуация. Продолжать войну без помощи Запада, без европейской помощи, без американской, да, либо все-таки капитулировать. Вот такая вот незадача ставится. Ума, умалчивание, абсолютное умалчивание и европейских договоренностей, и американских по поводу значит, и Славянска. Они все-таки хотят сдать эти территории. Ну, у них еще будет на этой неделе очередная вылазка значит, в западные области Украины. Да. То есть они в очередной раз решат это сделать. Да. Поэтому опять все, что касается электричества, газопроводов, атомных станций на западной Украине, вот особенно Неблагоприятная ситуация в ближайшее время, это четверг, пятница, 27-28 ноября, возможно, даже начиная со среды, вот, 26 ноября. А, поэтому будьте внимательны в середине недели, особенно опять могут там куда-нибудь а, бурштинскую тест направить ситуацию, потом ударить... Ну, наши же восстанавливают, как только наши восстановят что-нибудь. Было же поражено недавно Бурштинское. Вот они опять туда ударят, да, или стры опять могут ударить, опять же где-то параллельно найти удар да, по какой-нибудь многоэтажке Львова, да, то есть они с удовольствием могут сделать. Поэтому, да, будьте внимательны, не все так просто. Российская Федерация хочет, хочет полностью, абсолютно, значит, запугать Украину. Ну, в меньшей степени, наверное, касается Волыни, да, то есть или Закарпасской области, там более-менее нормальная или Черновицкая область, нормальная ситуация. Также более-менее нормальная ситуация, скорее всего, в Черкасской области. Но вот именно сейчас могут полететь что-то на Винницу, на Кировоградскую области, Кировоград. Поэтому будьте внимательны именно в этих областях. Давно к вам что-то не прилетало, но в этот раз может прилететь. Также и Хмельницкая область в том числе. Ну, то, что ему уже не светит никакой повторный срок, это уже ясно становится после того, как, что то, что произошло. Ну, я говорил, в 2025 году у него был шанс переизбраться. В 26-м звездный час у его оппонента Залужного, звезда королей Юпитер в знаке Рака, да, поэтому Залужный у нас зодиакальный знак Рака. Юпитер находился в знаке Асцендента Близнецах, Буквально весь 25 год у Зеленского. Ему просто надо было умудриться закончить именно в 25-м году и выйти на заморозку конфликта, чтобы переизбраться. Сейчас у него шансов не будет. Поэтому и его подставили еще с этим, с делом Миндича, Мичдингейт, Мич или как он называется. Да. Поэтому вот все, все, вот так может заканчиваться печально. И вы знаете, вот из этих 19 пунктов, то, что вот сейчас европейцы предложили, там нет того, что соприкосновение и заморозка конфликта там, где находится армии. Все-таки там есть тайные соглашения, что Донецкая область должна полностью быть сдана российской Федерации. Как только случится переворот в Москве, он часто происходит, когда соединяется Сатурн и Нептун, и Сталин умер, и Берлинская стена пала, и февральская октябрьская революция в 1917 году тоже связана с этим соединением. Вот вдруг вот так случится, сегодня есть ли, ли Путин, а завтра нет. Вот тогда может быть перемирие. Пока ли не Путин в Кремле, перемирия не будет. Ну, там идет очень большая эскалация, особенно морской, морской стихии. Вот когда Луна будет сходиться в рыбах с Сатурном и Нептуном, да, это у нас как раз суббота, пятница, суббота, 28-29 ноября, Опять будут бить по портам Одесской области, это может быть и Измаил, это может быть и Рени, это может быть и Ильичевск, он же Черноморск сейчас. Южная прибережная ситуация, касающаяся самой Одессы, да, и попадания в какие-то здания Одесской области могут весьма быть вероятны. Да. Поэтому будьте эти числа весьма внимательны, да, особенно вот когда у нас происходит вот сейчас соединение Луны и Сатурна. Это вплоть даже до воскресенья, вплоть по 30 ноября может происходить вот такая вот ситуация. Ну и я увидел первый шахет в Аркадии, чего раньше не, не было, да, и он был, по-моему, сбит все-таки. Да. А раньше шахеды не летали ни в Савиньоне, не в Аркадии. Вдруг они начали летать в самых респектабельных районах, где живут ждуны, которые ждут прихода российской власти. Это очень странно.